Здравствуй, мой убитый горем, позабытый сердцем гость. Нас теперь в квартире двое. Надо же, сбылось. Здравствуй. Поздно. Ну и что же? Не снимай пиджак, наши чувства, впрочем, тоже. Не спасти никак. Нет, совсем не потревожил. Наливай вина. Помнишь, нам когда-то тоже было не до сна. Я твои держала руки, голова пуста. Ты меня, не зная скуки, целовал в уста. Было страшно. Да, скучала. За окном темно. Может, все начнем сначала? Наливай вино.